У нас было очень много предприятий, к сожалению, очень много разрушено. И, конечно же, люди начали выезжать отсюда, выезжать на заработки, потому что человек, который с детства заточен трудиться, ну, физически, он уже не станет, например, в 30 лет быстро, быстро предпринимателем. Да, единицы может быть. И специалистов очень много уехало. Город изменился, нас стало мало. Это наша большая боль, скорбь, проблема. Мы хотим, чтобы наши жители вернулись назад вернулись в наш город. Мы хотим, чтобы назад вернулись наши талантливые дети, талантливые строители, наши врачи, наши учителя, те, которые, увы, вынуждены были уехать в связи с боевыми действиями. Самая большая проблема города, что за пять лет город уничтожен. Он такой не был никогда, и проблема в том, что власть самоустранилась. Сегодня нету реально подготовленных проектов, в которых можно участвовать, как другие города участвуют. Прекрасный показатель этому город Рубежный, город попасный. Там все сделано на софинансирование. Но для того, чтобы в проекте поучаствовать, нужно эти проекты подготовить. Никто просто реально не подготовит проект. А это же феноменальная штука, когда ДФРР или там область, или Киев выделяет 90%, а с бюджета города можно всего 10 тратить. И работа делается. Никто этим не занимается. У нас нет выигранных проектов серьезных. Ну, практически их нет. Есть один 2 может быть, в год. Во-первых, здесь нет высших учебных заведений вообще, ни одного. У нас сюда когда-то приезжал, ну, переселение с ВУЗ, но он долго не прожил, всего лишь два года, и он закрылся из-за проблем с коррупцией. Также здесь, в принципе, нет надежды про то, ну, у людей просто нет надежды про то, что этот город может развиваться. Поэтому такие фестивали люди не особо спешат его развивать на самом деле. Они считают, что, типа, город умирает, и... Очень сложно его развить, очень сложно договориться с властями, ну, это по их все мнению. Что невозможно делать такие ивенты, как приходит сейчас. И никто не хочет вкладывать столько усилий, тем более там, на волонтерский засадок, просто чтобы там, делать какое-то дело типа для людей. The cat sat on the местный проект кинотеатра дружбы и общественной организации. Для ворожан вообще это было ну, ноу-хау такое, да. Наши дети привыкли, как всегда, ездить по дорожкам, где-то выискивать асфальт для того, чтобы на нем можно было покататься. И когда это все привезли в город, когда первая презентация была на улице, на площади, собралось довольно-таки много молодежи. Но коммуникации в городе, ну, вот как-то, знаете, вот есть большое мероприятие, знают все, что оно будет, и вся молодежь приваливает. О, а мы идем в дружбу. Так, вот и сегодня, знаю, что есть мероприятие, знаю, что будет достаточное количество людей, и они здесь проводят свое время. Здорово, что он у нас вообще есть. Такого нет по городу. Нигде. Хотя город большой, да, но он территориально как бы разбросаны микрорайоны. Молодежи много, туда ходят, и это место любят. И самое главное, у вас не участвует даже в мероприятиях таких, как ну, как, как вы приезжаете, там концерты и все. Людям, вы понимаете, люди здесь пережили очень серьезные вещи, как война, все. Людям свойственно отдыхать и разрушать мозг. Вот и когда вы приезжаете со своим фестивалем и делаете для для деток в первую очередь, это просто шикарно. Когда видишь улыбки, когда радости, а не слезы, и когда они вот сидят там за столами, все заняты просто я отец многодетный, <laughs>, поэтому я понимаю, что это такое. Я думаю, что данный фестиваль, который сегодня мы имеем возможность наблюдать, покажет, как можно организоваться и в какой результат даст совместная деятельность организации, местной власти, просто активных жителей нашего города. Что в результате такое масштабное мероприятие организовано просто молодежью. И это можно сделать, и зависит успех этого мероприятия от каждого желающего сделать город лучше. Я хочу, чтобы люди были активны. Почему? Вот сегодня наша компания, простой пример, проводит конкурс на лучший двор, на лучшую школу, на лучший этот призовой фонд 5000 гривен. Уже объявление есть на каждом, на первое место. Только чтобы они были потрачены на инфраструктуру ну, этой территории. Вот мне хотелось бы, чтобы много поучаствовало и поборолись за это. Мне хотелось бы, чтобы люди э, в этом городе понимали, что они живут все в городе. А начинать каждый с себя. Не кинуть бычок, не кинуть бумажку, не оставить пустую бутылку, не насорить. И тогда в городе будет нормально. и будет всегда Украина и я не могу сказать какие бы ни говорили что у нас настрои там разные или сколько людей столько мнений но если мы сегодня здесь если у нас в городе проходит такой фестиваль значит лисичанск это однозначно она в сердце Украины и ни, ни, никакие политические вения оттуда ее не выдают. И если я настоящий патриот своего, в своей земли, я бы сказала, да, своей Украины, то мне не важно, на каком языке я языке говорю, если честно, я ее не брошу. Потому что он хороший. Я не уйду отсюда никогда. И пускай мне рассказывают, что вот мы граничим там с всякими там формированиями. Если я не хочу, я с ними граничить не буду. Это они со мной граничат, но не я с ними. Це абсолютно неймовірна історія, яка тут і зараз твориться кожним з нас. До цього фестиваля наше життя було таким, в якому цього фестивалю не було. І ми були людьми, і ми були тими громадянами України, якими ми можемо бути. Але з цим фестивалем ми трошечки стали іншим. Ми познайомились. Ми побачили один одного, ми співали, танцювали разом. И нам осталось сказать несколько слов, важных слов, которые звучат по всей стране. That's Украины.